Рыбный бульон хорош как сам по себе, так и в качестве основы для супов, рагу и соусов. Бульон щедро приправляют луком и черным перцем, добавляют коренья и пряности. Берите на заметку рецепт. Варить рыбный бульон можно из голов, хребтов и хвостов крупной рыбы или из рыбной мелочи. Рыбный бульон вкуснее, если его варить из нескольких видов рыб. Обычно сначала варят рыбную мелочь, а затем в этом бульоне варят крупные куски дорогой рыбы. Любители подают рыбный бульон с пирожками с начинкой из вареной рыбы из бульона. Получается вкусно и экономно. Досмотришим видео, и я предложу записать список ингредиентов. Подготовьте ингредиенты. Тщательно промойте и вычистите рыбные головы и хвосты, удалите жабры и сгустки крови. Если они есть, залейте рыбу холодной водой, кастрюлю лучше брать широкую и низкую. На сильном огне доведите бульон до кипения и тщательно снимите пену. Убавьте огонь до минимума, добавьте в суп овощи и перец горошком, посолите умеренно. В рыбный бульон коренья чаще кладут сырыми, подпеченные могут забить нежный вкус свежей рыбы. Накройте кастрюлю крышкой и варите около получаса при еле заметном кипении. Лучше варить бульон при температуре 90 градусов. Подпишитесь на канал, есть еще много вкусного. Извлеките крупные части рыбы, у меня это головы и хвосты форели, мяса на них вполне достаточно для начинки пирожков или легкого салата. Продолжайте варить бульон еще полчаса на тишайшем огне. Дайте готовому бульону настояться на краю плиты в течение получаса, тщательно процедите бульон, дважды через дуршлаг и после через двойную влажную марлю. Бульон готов для подачи, его можно заморозить для дальнейшего употребления в соусах или супах. Жду ваших лайков и комментариев. Ингредиенты этого вкуснейшего блюда. Форель, 2 штуки, головы и хвосты от 2 рыб, рыбная мелочь, 500 грамм, вода, 2 литра, лук, 1 штука, морковь, 1 штука, сельдерей, 2 штуки, черенка, лавровый лист, 1 штука, перец горошком черный, 3 чайных ложки, соль, по вкусу, количество порций, 4. Палец вверх или вниз, комментируйте, подписывайте. До встречи на канале!